Всем-всем доброго-доброго вечера. Милота укладывается спать, да? Все такие забавные спать ложатся. Шпицулькам и без мягких подушечек, да, тепло и уютно. На эти, конечно же, в подушечках все свернулись маленькими колобочками. А ты мне кусики делаешь? Говоришь, спокойной ночи и кусь тебе, да? Ой, позевуль какой. Какой позевуль. А пасть какая большая, но настоящий парень. Ой, кошка, доброго вечера тебе, кошка. Спокойной ночи. Тебе погулять надо перед сном. Сейчас тебя выпущу. Сейчас кошку выпустим погулять. И тоже спит. Говорит, всем-всем спокойной ночи. Я уже спать. Нужно набираться сил, да, на новые впечатления. А тут кто у нас притутулился? На диванчике за игрушечкой. Лялюшка, маленькая девочка. А, тебе пузико надо почесать на ночь, да? Скажи, конечно. Погладить пузиков надо обязательно, пузики гладить. На ночь каждому пока пройдешь. Погладишь пузико, уже и время сколько проходит, да? Красота и милота тоже желает вам приятных снов, спокойной ночи. И чтобы обязательно приснилось, что это очень и очень хорошее, да, лялюшка? Да? А где у нас остальные? Остальные уже разбрелись везде, да? Спрятались все. Ну и от них тоже спокойной ночи. От всех спокойной ночи мы желаем, да? Все, эти все тоже спят. Малыш еще смотрит, скажет, что-то тут происходит, нет? Как вот тут? Да? Всех целуем, обнимаем и до завтра, наши дорогие.